Итак, посмотрим. У меня сегодня приехала посылочка. Интересные колпачки на клавиатуру. Сейчас мы их откроем, посмотрим. Колпачки продаются редко. Интересных мало. Что же нас там ждет? Сейчас посмотрим. Запакована эта посылочка из Китая. Китайцы там всегда любят делать всякие интересные штучки для геймеров. И мы сейчас посмотрим, что же там пришло. Пока я буду вытаскиваться. Вытащим. Это полиэтилена. И сейчас уже достанем нашу коробочку. Так, вот такая коробочка мягкой. Против ударной пленки. Сейчас тоже ее разрежем. Разорвем уже быстрее. Если думаете, что я там буду показывать клавиатуру, нет, это не клавиатура, это всего лишь кнопки на клавиатуру. Так, вот она, вот такой вот вид. И сейчас попробуем открыть, посмотреть. Так, вот что же мы видим. Вот такие вот кнопочки. Сейчас я ближе покажу. One момент. И смотрим. Вот такие вот кнопочки анимешек у нас пришли. Полностью ставятся на клавиатуру, но без этого, без калькулятора. То есть сейчас я вам покажу, как я буду их ставить. Так, я достал свою клавиатуру, она немного у меня грязная, это HyperX. Грязная поюзанная клавиатура, и сейчас мы посмотрим, как мы будем вытаскивать. Давайте начнем с первой кнопки, это у нас Escape. Вот мы возьмем ее, вот такая вот, ближе покажу. Обычная пластмассовая, ну просто смешная, красивая. Все вам покажу. Я снимаю, ну, просто аккуратно поднимаем. Сняли аккуратненько. А потом клавиатурку еще почищу, это пока пример вам покажу. И вот на гнездышко одевайте спокойно себе. Вот оно. Показываю. Сейчас пройдемся точно так же по остальной верхней панели F-ки. Например, F1. Вот такая вот девочка-анимешка. Точно так же снимаю. Вот процесс вам показываю. Аккуратно снимаю медленно. Можно, конечно, щипчиками, но они точно так же спокойно выходят. И вот гнездо. И аккуратно на гнездышко вот плюсиком одеваем следующую. Теперь вот две веселые анимешки. Сейчас я одену остальные, поснимаю и покажу уже в полном сборе. Так, смотрим, я сложил вот первый ряд, получается от Escape весь F12, но оказывается я тупил, я очень жестко тупил, получается в коробке. В коробке есть два слоя, вот я вам покажу. Два слоя и щипчики для вытаскивания вот кнопочек, они присутствуют. То есть если надо вытащить кнопочку вот таким вот образом, берем и аккуратненько вытаскиваем. Вот оно вытаскивается. Жестко протупил, конечно. Ну ничего, это просто чуть быстрее. Но я вам сейчас тоже поодеваю, поснимаю и остальные тоже. Так, смотрим, вот я уже ложил. Сейчас вам покажу. Так, тут мешает коробочка. Я в коробочку сложил все свои. Вот, пример, это я сейчас чищу. Вот сейчас я положил, вот я выстроил калькулятор. Тут еще, я смотрю, с запасом есть, вот, посмотрите, с запасом. То есть можете поменять любую другую, они нормально сюда ставятся. Посмотрел. Сейчас я остальные тоже так переодену, почищу и покажу, как вам будет. Потом HyperX с RGB подсветкой, с такими вот картинками интересными. Посмотрите, как оно будет в процессе.
1 hour later. Итак, будем давайте продолжать. Я уже почистил клавиатуру и будем насаживать. Клавиатура, конечно, грязная была. Много волос, много печенья. Какого-то остатки. Сейчас мы на чистенькие свечи просто поставим эти колпачки. Из смешных девочек. Да, заметил, что колпачки, кстати, иногда повторяются, но это незаметно из-за этого изобилия. Потому что их много. То есть они одинаковые, по сути дела, тут нет никакого рельефа. Они ставятся на любое место. Но мы поставим по порядку, так как они были разложены в коробке, предложены. Немного не видно. Я поставлю вот. И тут большая такая насадочка. Сейчас мы попробуем ее посадить. Тут сразу 3 этих. О! Самое интересное, тут две лесбушки такие. Так, вот тоже большая планочка, например, на пробел. Вот такие вот девчонки полуголые, маленькие, на пробел поставим. Тут тоже 3 свеча стоит. Вот. Стол? Педофил! Ставили их и давайте продолжим одевать. Давайте закончим уже в конце. То есть, когда вы снимали колпачки свои родные, они, конечно, не ломаются, там ничего, вот видите, то есть там такой хрестик, и на своих тоже так хрестик и остается, когда снимаете. Ничего страшного не происходит. Соберем этот конструктор уже до конца. Сейчас вам показать это все. Ну, конечно, занимает где-то около часа это снятие, почистка. И одевать новые колпачки, вот это вот каждого по одной, это такое себе занятие, но мы уже до конца их оденем. После почистки свечи все нормально работают, я уже проверил. То есть ничего страшного не будет, если вы начнете чистить там влажными салфетками, если будете кисточкой чистить, ничего страшного не произойдет. Давайте уже тут закончим ряд, предназначенных для них. Вот кнопочек. Так, это аккуратно. Текс. Видите, какая оригинальная клавиатура становится, когда просто... Конечно, игровая эта клавиатура, но после такого апгрейда, я думаю, каждый позавидует. И геймер, и не геймер скажет: ничего себе, клавиатурка. Потому что не каждый себе может такие вот рисуночки установить или заказать. Так, не видно уже. Так, покажу. Вот видно последнее. Так, это нижняя, это верхняя, это Shift. Это Shift у нас ставится. Оп, Shift поставили. Shift у нас. Сейчас давайте нижнее ставим, покажу. Девчонок. То есть ставятся они великолепно, они никуда не отрываются, все нормально. Поставили, и они как литые колпачки. То есть оригинальные колпачки с такой же пластмассы. То есть разницы нет, что этот колпачок, что оригинальный колпачок, который тут стоял. Если вот только вот возникает вопрос, а как же там печатать, и не видно букв, ну, я думаю, есть... Вот, кстати, смотрите, одинаковые сейчас колпачки, вам покажу. Вот один, вот второй снизу. Вот видите, одинаковые колпачки с разных рядов. Вернусь к теме насчет печатания. То есть это игровая клавиатура, она, например, не предусматривает, что вы будете печатать. То есть это же для игры, для фана. Но для людей, которые, вот, например, долго играют и в игры, и печатают в чатах, они уже обладают машинным набором, они не смотрят на клавиатуру, они смотрят на монитор и видят, какие кнопки они печатают. То есть это правильное расположение рук. И вот когда у тебя вот такие вот колпачки, тебе без разницы, ты вспоминаешь просто по ряду, как у тебя расположена рука. Ну, это даже для элементарных людей, которые играют, например, вот всякие гоночки или еще что-то. То есть они всегда знают, что вот там движения, вот эти вот, вот ближе покажу, вот эти вот
клавиши, то есть, например, вот C все знают, G вот знают, вот здесь находится T. То есть правильное расположение руки, и все будет видно. Так, сейчас я вам покажу, как оно сверху. Сверху вот отображение всех колпачков, если сейчас внимательно посмотрим. Чуть хуже видно, конечно. Уже стало так. Вот такие вот колпачки веселых девчонок. Далее, смотрите, есть еще запасные. То есть я сложил, если вы вдруг потеряете или сломаете внутри, то есть у вас не станет, то колпачок можно в любой момент заменить. Так, обещал показать, как они работают при подсветке. Так, сейчас вспомню. Вот, подсветка, смотрите. Раз, сейчас я ее выше сделаю чуть только, чтобы максимально ярко было. И вот наша подсветка. То есть смотрим, видите, как классно по сравнению с обычными. Ну вот давайте отдалим, покажу. Вот. Вот подсветка. Ну, у меня сейчас чуть плохо видно, но все равно. То есть при такой подсветке с такими колпачками ваша клавиатура, я думаю, даже не игровая, будет выглядеть просто великолепно. Вот так. Всем рекомендую. Устанавливайте тоже какие-то оригинальные колпачки, и будет вам счастье. Всем пока.